На конкурс дети читают стихи labyrinth.ru. Саша Знаменский, 3 года. Инна Токмакова, «Зима пришла». В гости к нам зима пришла, много снегу принесла. Мы на лыжах и коньках можем покататься. И в сугробе просто так можем поваляться. А весело-то хорошо, горами снега намело. Зайди шубки поменяли, серые на белые. Не боятся волков, вот какие смелые!